Всем доброе утро, ребята, мальчишки, девчонки. У нас всю ночь шел дождик, как из ведра лило. Ну, погода так себе, хочу сказать. Тепло, конечно, но так себе. А у нас земляника начинает, видите? Какая земляничка. Посливайте, комары, как всегда, летают куча. Грязище начинается. Ну, утро такое вот. И теплое, и холодное, и непонятное. Но всю ночь лил дождик. Прям сильный дождь лил. Ну и все равно, смотрите, все так хорошо, все стоит, все цветет. Все поднялось, все цветы поднялись. Вот фиалочки, Митины глазки, вот они. Да, не видно их вам, вот они, видите, какие. Там их много, еще потом покажу. Много-много. Цинии все поднялись, как стоят. Куреные вон гуляют. Все такое, знаете, ожившее после дождей. Все равно, вот когда ты поливаешь, это не так, знаете. Кинза вся повалилась, потому что ночью лило. Все равно, когда ты поливаешь из шланга, это не то. Когда проходит дождик, шульца темно-красная. Есть еще белая, вот у меня, видите, белая. Вот, смотрите, какой бутон большой. Все равно, когда проходит дождик, это вот совсем все по-другому. Это растения поднимаются, просыпаются, им как-то лучше становится. Пион расцвел, поздний пион начинает цвести. Вот он, видите, грязный. Я их с земли вот поднял сейчас, что они стояли, дождик намыл их, и они попадали. Фасоль на глазах растет. Вчера только была вот здесь, да уже смотрите, где была. На глазах прям. Розочки начинают цвести, смотрите. Красота. Вот тоже начала бутоны свои. Вот это очень красиво, люблю эту розу. Там вот у меня почему-то кто-то свалил что-то, оторвал розу. Не поняла я юмора вообще. Ой, да, видите, сломалась роза, вот, видите. Ну, придется ее, наверное, обрезать и поставить в воду. Ну, что ж теперь, обломилась. Ну, она отрастет, не страшно, ну, жалко, конечно. Ой, вигелочка цветет. Ну, ветер был очень сильный, ветер, сильный дождик лил, просто. Колокольчиком расцвел. Тоже прям как никогда лило. Тоже вот смотрите, видите, бутоны. Скрывается. Это однократно цветущая роза. Но очень красивая и долго цветущая. Тоже, видите, распускается. Вот. Розочки. Да, ну бывает и такое. Вот у меня Анютины глазки стоят, видите, какие красивые. Хосточки сидят. Ну, все такое, знаете, красивое, утреннее. Все в росе в такой. Вот они, видите, бутоны тоже все наклонились. Вот еще какая Анютина глазка сидит. Потому что сильный прям ливень лил просто. Грохот такой стоял, ветер сумасшедший. Ну и вот роза упала, сломалась. Ну, не надо. Смотрите, какой колокольчик. Красивый. Люблю этот колокольчик, он очень такой, видите. Очень красивый. Вот такое вот у нас утро. Бывает и плачевно. Вот видите, какой куст розы обломился за ночь. Ну, там вот лезет еще отросточек. Это не страшно. Она пойдет. Еще будет очень много их таких. Ну вот, конечно, очень жалко. Сейчас я ее обрежу и поставлю в воду. Пусть стоит. Она набухнет. Бутоны разойдутся и будут цвести. Не выкидывать же красивую розу, правильно?
Вот тут тоже вот все начинает расти. И это так и сидит. Чего ей не хватает, не знаю. Вот только листик дала, сидит. Красавица. Все растет, она сидит. Это вот скоро тоже даст бутоны. Вообще, вот который я пересаживал к казино, ну, сидит все хорошо. Кто-то их подъедает, надо сегодня потравить. Выходной буду, побрызгала все равно. Кто-то их там кушает. Жучки какие-нибудь, червячки. Вот такое вот утро. Флоксы вот стоят. Как всегда, лебеда. Без нее вообще скучно. Там вот маки начинают разрастаться. Здесь вот у меня мак тоже вырос. Вот мак, семена как насеялись. Я не удаляю, пусть сидят, цветут. Самолеты вон летят, видите? Орехи, грецких орехов в этом году много будет. Смотрите, сколько их там, вот видите? Вон, висят их там. В том году тоже было много их. Ну, каждый год нормально, много в этом. Но они в том году было слишком жарко. У нас в том году была жара 60 градусов, 50 градусов. Вот. И они были очень мелкие. Их было очень много. Они были очень мелкие. Их вот просто. В этом году, смотрю, крупные висят. Ну, посмотрим, что будет. Конечно. Вот такое вот у нас утро. Сейчас собираюсь на работу. Время 7 утра. Вот, ворона орет вообще. Утро какое. Смотрите, 2 самолета встречных летят друг напротив друга. Тоже так всегда страшно, как будто они вот врежутся. Но они летят совсем в разные стороны. Фасолька вот пошла уже, видите, морковка стоит. Кабачочки вон уже висят по 2. Помидорки только-только вот завязи, вот они только начинают цвести. Только-только начинают. Баклажанки, все стоит, все начинает расти. Малинка вот тоже, видите, цветет. Ну, красиво, конечно, с утра. Вот помидорки зацвели, видите, вот. Базиличок, огурчики. Потрясти их надо. Вон еще огурчики растут. Вчера оторвали уже 2, еще 2 огурка. Вообще клубника вот уже кое-где начинает спеть. Поспевать. Ну, она такая. Первый год. Особо я с нее ничего не жду. Ну, немножко ягодок будет и хорошо. Тоже роза вся в бутоне стоит. Вот лен, видите, какой даже лен лег. Хотя лен вообще стоит всегда. Вот такое вот у нас утро, ребята. Прохладное, дождливое и тихое. Сегодня понедельник, рабочий день у всех. Всем хорошего настроения. Всем пока-пока. Спасибо, что вы все со мной.